Друзья, привет! Вы на моем канале Маргарита. Ребятки, не забываем про опцию супер спасибо и заказываем треки на любимых исполнителей. Друзья, слушаем трек. Неизменен порядок на свете. За зимою приходит весна, и заметно взрослеют дети. И однажды лишаются сна дома отчего тихую пристань. Покидают они вновь и вновь, за мечтою стремляясь чист. Ребят, ну какой красивый человек, светлый красивый человек. Красивые глаза такие синенькие, да. И какой красивый голос, да, чистый голос, ребятки. Как он поет. Сам на гитаре играет. Сам играет, сам поет. Как, ребята, приятно мне слушать его, ребятки. Ну, и текст такое? Со смыслом. Да, и текст со смыслом, ребятки. Какой он умница, да. И название. Ромашковые поля. Ребятки, ромашковые поля только у нас, наверное, в России, ребятки. Ни у кого нет таких ромашковых полей. Ни у кого. Только у нас, в нашей России. Он поет о нашей России. Ребятки, слушайте. Молодец. Слушай, с удовольствием. За мечтой устремляясь чистый и зовет за собою любовь. Чтобы добрый попутный ветер наполнял паруса корабля, я дарю всем влюбленным на свете ромашковые поля. Чтобы добрый попутный ветер наполнял паруса корабля, я дарю всем влюбленным на свете ромашковые поля. Ребят, не могу не остановить. Исполнитель супер, голос чистый, звонкий, красиво поет, тембр голоса красивый. Естественно, нотную грамоту знает, потому что поет ноточка к ноточке, голос хорошо прям у него. Молодец, настоящий исполнитель, настоящий музыкант. Прям прелесть. Ребята, слушайте, какие красивые слова, ребятки. А наша родина нет, ребят, наша родина... Несется стремительно юность над прекрасной цветущей землей, чтобы жизни постигнуть мудрость и однажды вернуться домой, где семья и любовь и верность, на которой стоит земля. В жизни каждого главная ценность, в жизни каждого главная ценность вечно ждет. Чтобы добрый попутный ветер наполнял паруса корабля, я дарю всем влюбленным на свете ромашковые поля. Чтобы добрый попутный ветер наполнял паруса корабля, я дарю всем влюбленным на свете ромашковые поля. Хочу сказать большое спасибо исполнителю. Большое спасибо. Мне очень приятно слушать. Да, красивая песня, да, очень. Про нашу родину. Песня. Это даже нельзя назвать треком. Да, это песня. Это песня. Да, про нашу родину. Красивый про нашу голос. Необъятную родину. Про наши необъятные поля, необъятные леса, которые все завидуют. Все завидуют нашей России. Понимаете, они хотят. Ребят. Голос чудесный, исполняет хорошо, очень современный. Талантливый, по-настоящему. Настоящий музыкант. Вы знаете, ребят, вот этот трек в любой художественный фильм, в любой сериал российский, и с удовольствием будет звучать. Да, и все класс. Будут петь и подпевать. Спасибо большое, ребятки, спасибо. Я большой поклон хочу выразить да, исполнителю. Спасибо за такую красивую песню. Спасибо большое. Мне очень понравилось. Пока, друзья.